Ну и добрый день. Я опять в лесу, опять копаю. Опять по скифам. Уже с дюжину пробок выкопал. И тут снова сигнал. Такой неоднозначный. В общем, наконечник. Вот он. Вот такой вот обломанный он. Но таких еще не попадалось мне. Вот такой наг. Поищем еще здесь. Вот не прошло и минуты. Опять сигнал. Уже более четкий. И выпадает, ребят, такая штука, не знаю. Какой-то обломыш. От какого-то изделия. Это, кстати, второй уже. Уже такой один был. Ранее. Вот выкопал его. Не стал уже снимать. Вот тоже. Такой вот с патиной такой. Хороший. Равномерное тоже. Непонятно, чего и было. Какое-то изделие было. Жаль, обломанное. Тут же второй такой выпал. Кусочек бронзы. Да. Ищем дальше. Короче, ребзя, советик есть. Показываю. Выпал. Вот такой красивый пятачок. Так, год 52-й. Вот такой хороший сохранчик у него. Есть песочек. Песчаный грунт. Хороший сохран. Прикольная монетка. Все, забираем. Идем дальше. Есть у меня еще один наконечник. Фух, еле выцепил. Вот он. Вот такой красавчик. Остренький, классный. Уже не обломанный. Хороший наконечник. Солнышко. Так. Давай, лови. Вот. Да давай. Такой славный наконечничек. Уже нравится мне это. Все, ходим дальше. У меня опять сигнальчик. Попадает копеечка какая-то. И советик. Желтенькая. Ага. О, 3 копейки. 57-й год. Вот такие вот. Такой монетосик. Забираем, идем дальше. Выпал очередной советик. Также, понимаю, раннего периода. Да, 54-й год. 2 копеечки. Такие. Идем дальше. Вот и все.
Завершил я выход свой. Иду домой. Тормознул тут в лесу. Думаю, да, обзорчик сниму, что накопать удалось. В общем, такой вот результат. Значит, и по поздним советам монетки. Раз, два, 3, 4, 5. 25 ходячка. Из ранних советиков вот 2 копейки, 3 копейки, 5 копеек. Вот эти осколочки. Обломыши непонятные. Бронзовые. Ну, это по старине что-то, но что непонятно. И 2 таких наконечника. Такой один обломанный, такой не очень. И один прикольный, конечно, такой. Красивый. Остренький, хорошенький. Ну, тут шрапнели нарыл. Осколков там разных уже не показываю. В общем, вот так вот. Ну все. Всем до встречи. Не болейте. Всем удачи. Пока. Всех приветствую. Следующий выход у меня в поле. С ребятами приехал. Вроде как поселение было. Ну, в общем, мне уже наконечник один выпал. Снимать пока не стал. Сейчас покажу. Есть еще одна находка. Так, сейчас откроем хабарницу эту. Так. Вот. Наконечник такой выпал. Длинненький. Вот такой сохранчик у него. Не самый топовый, но нормально. И еще вот находка есть. Так, где ты? Вот она. Так, похоже как пуговица. Похоже на пуговицу. Но нет, ребят, это... Сейчас почищу, короче, покажу. Это что-то интереснее. Вот так, почистил слегка ее. В общем, ребят, это похоже на какую-то пуговицу. Ну, вот такая вот вещь. Не знаю, что это, скифы или славяне, или кто здесь. Ну, судя по наконечнику, скифы. Такая вот вещичка прикольная, старенькая. Ну все, ищем дальше. Ну вот, ребзя, есть еще один наконечник. Маленький. Такой вот. Такой семечко такая. Такая децельная. Ну, такой обыкновенный. Старенький. Старенький такой, невзрачненький, меленький. Ну все. Ходим дальше.
Ну и всем здрасте. Еще один день поисков. На поле с ребятами снова. Ходим, разведываем. Ветер сильный, так что может слышно быть плохо. В общем, короче, ходили, что-то пока сигналов не особо. Тут сигнал невнятный. Ну, в общем, наконечник. Есть наконечник. Маленький. Ну, как бы... Уже хоть что-то. Уже хоть что-то. Есть первый наг. Ну, отлично. Продолжаем ходить. Есть еще один наконечник. Так, где он тут? Вот такой вот. Такой вот наконечник. Товарища тоже наконечник выпал. Такого же плана. Ну, в общем, дочищаться его не буду, но вот такой вот наг. Все, ищем дальше. Есть еще пол наконечника. Вот такая вот печалька. Перебила его сельхозтехника. А может и при жизни был обломан, куда-то влетел. Вот такие вот пол наконечника. Еще нашел тут иголочку. Тоже скифы, видимо. Ну пока все. Ходим дальше. Есть находка еще одна. Вот сполоснул ее, чтобы видно лучше было. Короче, вот такая вот вещичка выпадает. Какая-то накладочка. Такая она залипшая, конечно. Тут зацепчики такие имеются. В такой виде крестика такого. Сигналила так плохо. Чернину бросала. Вот такая вот вещичка. Все. Будем, наверное, переезжать на другое поле. Находок не особо. Так, несколько наконечников. Ну, в общем, до сигнала. В общем, ушли мы с поля. Спустились тут. Такая луговина, выжжена. Тут вода видно была. В общем, есть сигнал. И есть монета. Не держу. Я протер уже. Смотрел, что это за монета. В общем, закисшая она. Но рельеф там проглядывается. Это, похоже, полушка. Надо ее мыло бросать, чтобы откисло. Вот такая монетка. Ладно, ходим дальше. Переехали мы на другое поле. Здесь, видимо, черняхи были. У товарища уже динарик есть. Круто. А я вот сигнал поймал. Много черных сигналов. Ну, поймал сигнал. Такая вот вещица выпала. Не знаю. Тоже, ну, патина, да. Старое все. Ну, не ясно. Что было такое? Скрученное тут в 3 погибели. Такое вот отверстие с 2 сторон. Не знаю. Ну, в общем, так, ищем пока. Ну и под завершение есть еще одна монета. Ой, это
Короче, думал динарий. Нет. Это денежка. Денежка Александра II. Просматривается там вензель. Но она, конечно, съеденная полями. Монетосик. Все, уже идем домой к машине. Не знаю, получится обзор делать или нет. В общем. Ребзя, это прикол. Уже иду к машине, вот только денежку поднял. Пика еще. Короче, динарий. Первый мой динарий, гляньте. Обалдеть. Обалдеть. Капец. Вот это да. Вот это фарт. Как же я рад. Первый динарий. Так хотел поднять его. Есть. Круто. Все. На этом, наверное, все. Точно. Так, снимаю быстро отчетик. Что тут удалось нарыть нам. Так, это у товарища тут находки. Значит, 4 наконечника. Такие вот неплохие. Вот пару советиков. И вот тоже динарик. Тоже, похоже, ли местный. Здесь Фаустина какая-то или кто. Вот такие вот вещи. Ну и мои находки. Тоже набомбил тут всего. И наконечники есть. И царьки. Все показывал. Такие обломки. Накладочка. Ну и, конечно, вот первый динарий. Класс. Все, всем удачи, всем пока. До следующих выездов. Да.